И здесь все развалилось. Ну, развалилось не потому, что я разорвал. Вот это видос, ребята, просто мы тут... Снег идет, костер горит. Блогер Димка вон сидит. Пиво пьем, вон в домике. Мы на Малой Ореховке. Уху! И снег, блин, все сильнее и сильнее, блин. А доски, кстати, выпали, да. Все доски выпали, блин. Угу. Культурные поджигатели. Да. Молодец. Конечно. Вот еще бы эту доску туда запихать. Да не запихаешь. Не получится. Вот тут масло что-то вытекло. Да это пенопласт. Ну вон, видишь, доска вот эта вот. Туда бы ее наверх. Все. Ну, получается, палка тоненькая. Так кто ее не пробовал даже. Да пусть так горит. Трещит еще, блин. Трескотня такая, пиздец. Вот это был, блядь, маленький. Ну вот, я и говорю, да. Наверх бы ее туда. Можно было бы. Давай. Иди сюда, батя. А назад ее, назад. Выброси ее, я рукой могу. Ну, попробуй. Лучше руки. Димка, там, блядь, не масло, вот,